Так. Это что такое? Это что за дом такой посреди леса? Ну, ладно. Ничего себе. Ну, здесь кто-нибудь есть? Нет, наверное. Понятно. Ничего. Тогда зачем тут посреди леса, я не понимаю. Шкаф. Здесь ничего, никого нет. Телевизор. А что в этом ящике? Нифига себе. Тут офигеть, тут это пушечка. А зачем? Зачем автомат в дом? Я не понимаю. Ну окей, пойдем. Ладно, уберу его. Нифига себе. Автомат, блин, тут. Смотрите, интересно, что в этом доме, блин, у меня тут подвал. Я в подвал ничего не смотрел в нем. Вот поэтому хочу посмотреть сейчас. Ну-ка, и что тут? Опа. Что тут такое? Нифига себе, блин, кто это проломил? Это все что? Че? Что тут за дело? Свалю отсюда. Мне это не нравится. Вау. Вау, на крышу все залезу как-нибудь. Так. Опа. Так. Ой. Чего себе. Ну, окей. Да как тут на крышу забраться? Можно, а? Как-нибудь. Блин, не получится, что ли? Я думаю, получится. У меня всегда все получается. Так, может быть, сюда? Куда-нибудь? Нет, туда не запрыгнуть. А, уже скоро. Походу я... Да, рядом с тем местом, чтобы залезть на крышу. Так. Вот это место. О, блин. Так. Ну ок. И как дальше залезть? Стоять. Даже какие-то лестница есть. Так, то есть бочка. Вот. Бочка. Отлично. Оп. Как мне залезть? Ой. Я, по-моему, надо еще одну взять. Бочку у меня есть. Вот она. Хоп. Давай. Ну, ай. А, точно. Оп. Все. Да. Офигеть.